Идешь по лесу, погода сухая, трава, валежник и недотушенный костер. Конечно, всего лишь тлеет, но даже на таком расстоянии жар чувствуется. И ветерок раздувает. Стаканчики, пластиковые бутылки, конфетки, чай заваривали. Надо тушить за собой. Если только леса, частный сектор рядом, быстро разгорится. Вокруг костра тут земли чистой особо нету. Много мусора, бумажек, сухостоя. Пришлось остатки пол-литра чая использовать сюда. Ну, вроде бы больше искр нет, не должно разгореться. Уже пар идет. Записку что ли тут оставить? Чтобы убирались за собой и тушили костер. А уже поздно. Надо скорее в город.